Я хочу сказать, что, конечно, осветить тему внешней политики Горбачева за 15 минут, за 2 часа, за день полностью невозможно. Поэтому я немного сузил свою тему, и я хотел бы сказать несколько слов о современных оценках и интерпретации основных вех внешней политики Горбачева и сосредоточив внимание на двух моментах, которые наиболее часто подвергаются интерпретации, на мой взгляд, неверной и искажающей политическое наследие Горбачева. Это, в частности, объединение Германии и проблема расширения НАТО и начало процесса сокращения и ограничения ядерных вооружений. Если говорить кратко о других важнейших вехах внешней политики Горбачева, то это, я считаю, нормализация отношений с Китайской Народной Республикой, это новая политика на Ближнем Востоке, более взвешенная политика на Ближнем Востоке, которая позволила, помимо прочего, занять единую позицию практически со всем мировым сообществом, когда Саддам Хусейн, иракский лидер Саддам Хусейн, совершил вторжение в Кувейт и на какое-то время поглотил эту страну. У меня нет возможности сейчас подробно об этом говорить, но многие считают, что это было как бы подтверждением конца холодной войны, потому что по правилам холодной войны Советский Союз и США должны были бы занять противоположные позиции в этом кризисе, тем более, что у СССР был договор о дружбе и сотрудничестве с Ираком. Но, повторяю, подробно я не могу об этом говорить, поскольку это не входит в мою тему. Итак, давайте посмотрим, какие сегодня оценки даются деятельности Горбачева в очень сложный момент мирового развития, когда произошли перемены в Восточной Европе, и под влиянием перестройки и этих перемен начался процесс объединения Германии. Надо сказать, что для всех практически основных участников мирового процесса и сам процесс объединения Германии, и скорость, с которой он происходил, были неожиданными. Я участвовал в переговорах по этому вопросу, в частности, с Маргарет Тэтчер, Джорджем Бушем, и должен сказать, что не только Тэтчер, чья очень критическая и скептическая позиция по отношению к объединению Германии хорошо известна, но и Джордж Буш, который стал на сторону, если можно так выразиться, канцлера Коля и его концепции ускорения объединения Германии. Так вот, даже Джордж Буш первоначально отнесся к этому процессу довольно осторожно. Очень осторожно отнесся к этому процессу и Франсуа Миттеран. Об этом я немножко подробнее скажу. Итак, для всех было неожиданностью то, с какой скоростью происходил процесс объединения Германии. Что же можно было сделать? Естественно, по старым правилам, по правилам холодной войны, по правилам, определенным так называемой доктриной Брежнева, хотя официально такой доктрины не существовало, Советский Союз должен был бы выступить на защиту, как тогда говорили, социалистических завоеваний народа ГДР, ну а практически должен был бы выступить на стороне ГДРовского руководства, в частности, Эриха Хонекера. Не надо забывать, что именно при нем начался этот процесс. И вмешаться в происходящее, как он вмешался в свое время в события в Венгрии в 1956 году и в Чехословакии в 1968 году. И косвенно такое вмешательство было и в начале 80-х годов, когда движение «Солидарность» поставило под сомнение основные устои
Польской Народной Республики. Но Советский Союз этого не сделал. И это было главным фактором ускорения этого процесса. Процесс германского объединения пошел неожиданными для всех темпами. Что оставалось делать? Оставалось решить вопрос, как это было сформулировано, о внешних аспектах германского объединения. То есть, как, в каких условиях, в какой внешней среде, в какой договорной среде будет развиваться объединенное германское государство. Это вопрос, который удалось решить в рамках процесса, который назывался 2+4, то есть два германских государства, уходящие со сцены ГДР и Федеративная Республика Германия, участвовали вместе с так называемыми державами-победительницами во Второй мировой войне, то есть США, СССР, Великобритания и Франция. Итогом стал договор об окончательном урегулировании в отношении Германии. Этот договор был тогда опубликован, к сожалению, его сейчас не часто вспоминают. Это очень важный договор, который я всем интересующимся советую прочитать, ознакомиться с ним подробно. Были ли альтернативы помимо непосредственного вмешательства в события в ГДР, альтернативы тому, что вот мы приняли этот процесс объединения Германии и занимались исключительно вопросами, которые касаются уже существования объединенной Германии в Европе и в мире. Ну, в советском руководстве сторонником более жесткого подхода к происходящему в ГДР был бывший посол Советского Союза в ФРГ, выдающийся дипломат, совершенно незаурядный человек Валентин Михайлович Фалин. Опять-таки я могу посоветовать вам ознакомиться с опубликованной Горбачев-фондом в разных книгах, в частности, в книге «Михаил Горбачев и объединение Германии», запиской Фалина, которую он направил Горбачеву, где он предлагал ужесточение советской политики вообще на внешней арене и, в частности, в отношении Германии. В своей книге, которую я вам рекомендую, она называется «Профессия и время». Недавно мы выпустили дополнительный тираж этой книги. Ее можно купить на сайте издательства «Аудитория», можно купить в Озоне. В своей книге я привожу выдержки из этой записки. Но, по сути дела, речь шла о мерах, которые можно было бы назвать силовыми. В частности, предлагалось временно, но, как сам Фалин пишет, есть вещи временные, которые становятся очень устойчивыми, временно возобновить действия советской комендатуры в Берлине, в столице ГДР. Предлагались и другие демонстрации силы, которые были призваны образумить демонстрирующих каждую неделю тысячами, десятками, сотнями тысяч граждан ГДР. Ну, мое мнение относительно этого состоит в том, что это был бы безрассудный шаг, который мог бы привести к вспышке гнева и возмущения в ГДР, уже направленного на Советский Союз. Это был бы гнев, направленный не на старую ГДРовскую систему, а на Советский Союз. Что могло бы произойти, при этом очень трудно сказать, но вполне возможно, что это было бы началом очень серьезного кризиса не только в ГДР и ФРГ, но и во всей Европе, и могло бы привести к вооруженному конфликту. Вот фалинская альтернатива – это, по сути дела, то, что сейчас негласно, не всегда формулируя это напрямую, предлагают критики Горбачева. А именно они считают, что объединение Германии на тех условиях, в которых это произошло, нельзя было допускать, что надо было идти на очень серьезные, может быть, даже рискованные шаги для того, чтобы этого не допустить. Другой вопрос, где критики Горбачева считают, что он дал, так сказать, промашку и
совершил ошибку, плоды которой мы до сих пор пожинаем, это вопрос о расширении НАТО. Даже не только недобросовестные люди, но и вполне, так сказать, благонамеренные люди говорят, что Горбачева кинули, так сказать, пользуются даже вот таким жаргоном, или Горбачева в этом вопросе переиграли. Это более вежливая формулировка, но и с ней нельзя согласиться. В чем суть позиции критиков? Она состоит в том, что Горбачеву якобы обещали, что не будет расширения НАТО на страны Центральной и Восточной Европы, ну, в частности, на Чехию, Польшу, Венгрию, а впоследствии и на другие страны. Что Горбачеву давали такие обещания, но он наивно поверил в них и не закрепил эти обещания в юридически обязывающей форме. В какой-то юридически обязывающей форме, непонятно в какой. Конвенции, договоре между СССР и НАТО или что-то в этом духе. Что можно в этой связи отметить? Обсуждение вопроса о членстве в НАТО стран Центральной и Восточной Европы началось в 1993 году. Какие-то первые признаки были уже в 1992 году. Но все это уже после распада Советского Союза. Это надо подчеркнуть, что психологические условия для начала такого обсуждения возникли только после внутренних потрясений в Советском Союзе, которые привели к его распаду. Соответствующие решения были приняты уже в 1999 году. Первые новые члены, Чехия, Польша, Венгрия, были приняты только в 1999 году. А пик расширения НАТО пришелся на 2004 год. Ну, разумеется, в это время Горбачев уже давно не был руководителем нашей страны. Как же обсуждался вопрос о НАТО тогда, в 1989-1990 году, в те годы, за которые сегодня критикуют, упрекают, а иногда и ругают в резкой, на мой взгляд, недопустимой форме даже многие историки. Я сам участвовал в этих переговорах, я по роду работы имел доступ в 1990-1991 году, доступ к дипломатической переписке, к записям бесед, и я могу подтвердить, что при Горбачеве вопрос о юрисдикции НАТО на переговорах поднимался исключительно в контексте объединения Германии. Исключительно в контексте объединения Германии. С членством Объединенной Германии в НАТО нам пришлось согласиться, хотя у нас были на этот счет большие сомнения. Они были и у англичан, и у французов. Вот в книге Михаила Сергеевича Горбачева, которую я вам настоятельно рекомендую, она называется «В меняющемся мире», вышла она года 3-4 назад, приведена запись беседы с Миттерандом, в которой французский президент не без горечи признает, что аргументов против членства Германии в НАТО и возможности предотвратить членство Германии в НАТО просто нет. Таким образом, если бы мы выступили, продолжали держаться позиции, что членство ФРГ, объединенной ФРГ в НАТО недопустимо, то мы оказались бы в изоляции. Ни Миттеранд, ни Тэтчер, ни тем более США, несмотря на определенные сомнения, не выступали на переговорах против членства Германии в НАТО. Наоборот, они активно выступали за то, чтобы этот вопрос был решен именно в направлении полного, полноправного членства Германии в НАТО. И у нас не было возможности, так сказать, лечь под этот поезд. Хотя вот многие мои коллеги, работавшие в те годы в МИДе, считают, что вот Тэтчер как раз хотела нас подложить под этот поезд. Она была против объединения Германии, но хотела, чтобы всю борьбу против этого вел Советский Союз. И я думаю, правильно совершенно, что мы под этот поезд не легли, потому что мы бы ничего не предотвратили, а нашей внешней политике и нашей стране был бы в результате нанесен очень большой ущерб. Тем не менее, наша дипломатия работала очень активно. Здесь надо отдать должное и министру иностранных дел Шеварднадзе, и нашему главному переговорщику по этим вопросам Юрию Александровичу Клицинскому, с которым я работал, начиная с 1981 года. Это очень крупный, интересный дипломат.
И нашей дипломатии и лично Горбачеву удалось добиться очень серьезных обязательств, которые зафиксированы в юридических документах. Вот когда говорят, что Горбачев должен был добиться юридически обязывающего договора о нерасширении НАТО, то это было невозможно, потому что для этого пришлось бы сам Вашингтонский договор, это своего рода устав НАТО, пересматривать. А как мы знаем, пересмотр устава НАТО возможен только на основе консенсуса, единодушного голосования всех членов НАТО. Так вот, этого добиться было невозможно, но мы добились юридически обязывающих документов, юридических обязательств, которые зафиксированы в частности в договоре об окончательном урегулировании в отношении Германии, и которые строго выполняются немцами по сей день. Это, во-первых, обязательство о неразмещении дополнительной инфраструктуры, иностранных войск и оружия массового уничтожения на территории бывшей ГДР. И, на мой взгляд, главное, уникальное обязательство, беспрецедентное одностороннее обязательство ФРГ о радикальном сокращении численности МВД до 300, если не ошибаюсь, 30 тысяч военнослужащих. Это обязательство Федеративной Республики Германии выполнено и перевыполнено. В настоящее время численность личного состава вооруженных сил ФРГ 180 тысяч человек, то есть почти в 2 раза перевыполнено это обязательство. Оно, повторяю, уникально, поскольку ФРГ в данном случае не выступала как побежденная страна. Вот для страны, которая фактически добровольно брала на себя такое обязательство, это беспрецедентный шаг. Теперь следующий вопрос. А вот все-таки как бы выглядел Горбачев, если бы, как предлагают задним числом его обвинители, он стал требовать вот договорных, юридически обязывающих гарантий нерасширения НАТО в 1991 году или в 90-м году, когда вопрос в самой НАТО даже не обсуждался. Я думаю, что он выглядел бы, конечно, глупо, потому что договор о нерасширении все равно невозможно было бы добиться, Запад не подписал бы такой договор. Ну и, во-вторых, все мы знаем, что из любого юридически обязывающего договора одна из сторон может выйти. Что и произошло, например, с договором ПОПРО, который был подписан Леонидом Ильичем Брежневым, с договором о ракетах средней дальности, хотя пока основные положения, кстати, этого договора соблюдаются. И в Европе нет ракет средней дальности ни у нас, ни у Соединенных Штатов Америки. Так что юридически обязывающие договоры – это не фетиш. Мы знаем, что при Трампе Соединенные Штаты вышли из договора РСМД, при Буше из договора ПОПРО, вышли из соглашения по открытому небу. Сейчас приостановлены действия, может быть, последнего договора ушедшей эпохи. Это договор о сокращении стратегических наступательных вооружений, хотя количественные потолки соблюдаются. Вот что можно сказать в связи с оценками, критическими оценками действий Горбачева и внешней политики СССР в процессе объединения Германии и критическими оценками того, что сделал или не сделал Горбачев в связи с проблемой расширения НАТО. Я хочу сказать, что очень большая документация на этот счет имеется как в архиве Горбачев-фонда, так и в опубликованных нами, и Михаилом Сергеевичем Горбачевым, и Горбачев-фондом книгах. Это большая книга, отвечая на вызов времени, которая основывается на записях бесед Горбачева с лидерами различных стран, США, европейских стран, Китая и другими. Там подробно изложено в виде документов все, что происходило в эти годы, в том числе, как я говорил, процесс ядерного разоружения
и нормализация отношений с Китаем, выводы войск из Афганистана, процессы, связанные с вторжением Ирака в Кувейт и так далее. Большая книга, 1000 страниц. К сожалению, вот эти материалы и документы, насколько я знаю, практически не используются нашей официальной историографии, и это способствует закреплению вот этих несостоятельных критических оценок внешней политики Горбачева, которые сейчас широко распространены и практически вышли на государственный официальный уровень. В одной социальной сети, которая ныне запрещена в России, я опубликовал подробно переписку бывшего посла Великобритании в СССР Родрика Брейтвейта и бывшего посла Соединенных Штатов в СССР Джека Мэтлока. Это выдающиеся дипломаты, они работали в Москве в последние годы Советского Союза, и они, расходясь в некоторых оценках, тем не менее дают единую оценку вот той критики, которая звучит в адрес Горбачева в связи с объединением Германии и проблемой НАТО, считая эту критику совершенно несостоятельной. Теперь очень кратко начало процесса ядерного разоружения. Здесь распространена оценка, согласно которой Горбачев делал необоснованные уступки Соединенным Штатам, в частности, на переговорах по стратегическим наступательным вооружениям и на переговорах по ракетам средней и меньшей дальности. Эти переговоры закончились успешно для обеих сторон. Ракеты средней и меньшей дальности наземного базирования были ликвидированы полностью. К сожалению, при президенте Трампе Соединенные Штаты вышли из этого договора. Россия последовала этому примеру, договор ушел в историю. Но еще раз хочу повторить, большой гонки вооружений в этой категории ракетного оружия не началось. И это, на мой взгляд, свидетельствует о том, что этот договор продолжает влиять на международную обстановку и на ядерные арсеналы, даже в нынешних очень тяжелых условиях, когда опасность возобновления гонки вооружений совершенно реальна. Так вот, договор о ракетах средней и меньшей дальности для США и для СССР был абсолютно равным. СССР ликвидировал больше ракет, просто потому что у нас больше было ракет этой категории и боезарядов этой категории, но при этом мы пришли к единому уровню, а именно нулевому уровню по этим ракетам. Была ликвидирована угроза нашей территории, которая исходила прежде всего от баллистических ракет «Першинг-2» с подлетным временем до Москвы около 10 минут. Это было огромное достижение. Горбачева критикуют за то, что он пошел в рамках этого договора и на ликвидацию ракет АК, которые имели дальность несколько меньшую, по мнению критиков, чем 500 километров. Это нижний предел дальности ракет, подпадающих под этот договор. Но, как отмечали и наши дипломаты, и наши военные при ратификации этого договора, надо иметь в виду, что при этом американцы отказались от создания и развертывания так называемых ракет Лэнс-2, которые бы имели такую же дальность. И та дальность могла бы быть даже увеличена. И это очень важный, на мой взгляд, момент. Это показывает, что та уступка, которая на первый взгляд была сделана, привела к предотвращению развертывания, опять-таки, ракет, которые, например, с территории из некоторых районов ФРГ, и вот сейчас, когда расширение НАТО произошло с территории Польши, могли бы достигать важных районов нашей территории. Ну и последнее, я хотел бы поделиться с вами двумя слайдами, надеюсь, что вы это увидите.
которые показывают, каковы результаты процесса сокращения ядерного оружия, запущенного в годы Горбачева. Сейчас я попробую поделиться. Но вот здесь очень четко показано, что произошло после 1985 года, когда был достигнут пик гонки вооружений американских и российских. Здесь очень интересный такой момент, кто все-таки инициировал гонку вооружений. Синим цветом обозначены арсеналы Соединенных Штатов Америки. И очевидно, что, например, в 1965 году, в 1970 году Соединенные Штаты Америки имели общее количество ядерных боезарядов, стратегических и нестратегических, которые в несколько раз превышало арсеналы Советского Союза. Ну, как часто бывает, русские долго запрягают, но быстро ездят. И здесь вы видите красную линию, которая показывает, как по количеству боезарядов стратегических и тактических Советский Союз уже к концу 70-х годов начал обгонять США, и этим во многом обусловлено то, что при сокращении ядерных вооружений мы пошли на большее сокращение, должны были пойти на большее сокращение, чтобы обеспечить равенство на более низких уровнях. И вот что началось в 1987 году, когда был подписан первый договор о ликвидации ракет средней и меньшей дальности наземного базирования. Вот вы видите этот пик, это общее количество ядерных вооружений Советского Союза и США, и буквально обвальное сокращение, которое началось в 1985 году, в 1987 году достигло высоких темпов, ну и которое на сегодняшний день привело к тому, что уничтожено примерно, по разным оценкам, до 85-90% ядерных арсеналов периода Холодной войны. Это колоссальное достижение, которое, несмотря на то, что ядерного оружия по-прежнему в мире очень много, это достижение работает на безопасность мира и на безопасность нашей страны, безусловно. Теперь я покажу второй слайд. Он будет для многих неожиданным, когда говорят о том, что вот идет гонка вооружений в Европе, накачка вооружениями Европы. Сейчас посмотрим. Вот. Это прежде всего американское оружие. Этот слайд показывает количество американских ядерных боезарядов, развернутых в Европе с 1954 по 2019 год. Примерно такая же ситуация в 2023 году, в нынешнем году. Что мы видим здесь? Мы видим здесь пик количества американских ядерных вооружений в Европе где-то в 70-е годы. Затем мы видим, что количественный потолок немножко колебался, но в общем оставался очень высоким. И вот мы видим, как начиная с 1985 года начинается буквально обвальное сокращение американских ядерных вооружений в Европе под влиянием новых отношений между СССР и США, под влиянием затем уже подписанного в 1987 году договора о ликвидации ракет средней и меньшей дальности, и затем под влиянием дальнейшего улучшения советско-американских отношений, подписания договора о сокращении стратегических наступательных вооружений. За этим последовали как односторонние, так и двусторонние шаги по сокращению и ликвидации тактических ядерных вооружений, которые договорами не охватывались. Это были неофициальные договоренности, закрепленные обменом писем между Горбачевым и Бушем осенью 1991 года, после чего американцы буквально в течение 2-3 лет вывели из Европы практически не просто большую часть, а подавляющую большую часть своих ядерных вооружений. Вот вы видите, что этот процесс продолжался и в 2000-е годы, как односторонний процесс. Сейчас, по разным оценкам, у американцев в Европе от 100 до 150, может быть, 200 ядерных боезарядов. Но процесса контроля и проверки
этих обязательств нет, но это легко отслеживается просто по американским военным базам, по оценке, что находится у них там на складах, в так называемых погребах, где хранятся эти ядерные вооружения. Ну, мы видим, что это просто несопоставимо разные величины сейчас и в 70-е, 80-е годы. Я думаю, что для критиков внешней политики Горбачева, которые утверждают, что все сокращали мы, что американцы просто клали в карман наши уступки. Может быть, эта диаграмма неизвестна, но, может быть, если они ее увидят, это изменит их мнение. Ну вот, пожалуй, я на этом закончу и готов ответить на ваши вопросы, если они есть. Пожалуйста. Большое спасибо, Павел Русланович. Я бы хотел задать первый вопрос, потом сейчас перейдем. Вот на наших предыдущих конференциях участвовал Матвей Федорович Полынов, профессор СПбГУ, и у него есть книга «Внешняя политика Горбачева». Вот знакомы ли вы с этой книгой? И если да, то как относитесь к его оценке? Нет, к сожалению, не знаком. Я не читал эту книгу. Которую вы затрагивали. Да, я не читал эту книгу, к сожалению, не знаком с ней. Ничего не могу сказать. Спасибо. Следующий. Павел Русланович, спасибо за лекцию. Да, конечно же, вот это вот нерасширение на восток, оно используется многими, скажем так, людьми, кто изучает всю политику постперестроечную тех времен. Но у меня возникает вот единственный такой вопрос, связанный именно со словесной трактовкой вот этого заявления. Было ли оно или нет? Потому что мы все говорим о политике расширения на восток, но не подразумевая там социалистические страны, и то есть не проговаривая это. А глядя на карту современную мест дислокации, например, иностранных войск или войск НАТО, на себя обращает внимание, что они так и не расположены на территории бывшей ГДР. И таким образом расширение НАТО на восток, то бишь на восток Германии, по факту и не произошло. Может ли быть такое, что таким образом можно прикрыться, и сказав, что мы подразумевали не расширение на восток Германии, а не на восток, с точки зрения географически, восток Европы? Может ли быть такое, что просто, может быть, кто-то специально таким образом обезопасил себя с точки зрения истории? Спасибо. Ну, я не знаю, кто обезопасил. Я уже сказал, что вопрос о нерасширении инфраструктуры НАТО на восток рассматривался в те годы исключительно в контексте объединения Германии. В другом контексте он не мог бы рассматриваться, потому что если бы Горбачев потребовал какого-то договора, каких-то договоренностей о том, что в НАТО не будут вступать страны Центральной и Восточной Европы, которые тогда еще были членами Варшавского договора, и тем более бывшие советские республики, когда существовал Советский Союз, то это было просто глупо, смешно. Это подставило бы его под обвинение, что он сам вбросил эту тему. Он не мог выбрасывать эту тему, потому что она тогда еще не обсуждалась ни в восточноевропейских странах, ни в странах, членах НАТО. Так что это было невозможно. В какой-то степени получается, что не расширение на восток, это было расширение на восток Германии. Ну, правильно, потому что именно так этот вопрос ставился, и так он обсуждался в том контексте, когда еще существовал Варшавский договор, когда еще существовал Советский Союз и его республики, из которых 3 уже являются членами НАТО. Как можно было ставить тогда вопрос о нерасширении на другие восточноевропейские страны? Речь шла только и исключительно о территории ГДР. И, по сути дела, по договору об окончательном урегулировании в отношении Германии, территория ГДР получила особый статус. Это безъядерная территория, это территория, где не создавалась и не создается дополнительная инфраструктура НАТО. Это территория в значительной мере демилитаризованная.
В какой-то мере этот опыт был воспринят российской дипломатией, и если вы читали основополагающий акт Россия-НАТО, который был подписан в 1997 году, то вы, наверное, обратили внимание, что там тоже есть определенные ограничения на развертывание войск других стран НАТО на территории новых членов. Но, конечно, если сравнить вот это достижение и достижение внешней политики Горбачева, когда ГДР практически стала почти демилитаризованной зоной, то, конечно, надо отдать должное тому, что было достигнуто. Это было достигнуто не потому, что кто-то хотел там себя обелить и так далее, а потому, что мы считали тогда, что это способствует нашей безопасности. Так же, как и российская дипломатия считала, что основополагающий акт Россия-НАТО, который предусматривал ограничения на инфраструктуру НАТО, который предусматривал сотрудничество России с НАТО по ряду направлений. Российские дипломаты и тогдашнее российское руководство считали, что это укрепляет нашу безопасность. Вы знаете, что сейчас практически этот основополагающий акт не действует. И некоторые критики, типа Сергея Караганова, считают, что это вообще была ошибка. Но я не знаю, не знаком с книгой этого профессора СПбГУ, о котором вы говорили. Но что касается Сергея Караганова, то есть с его работами, с ним лично я знаком, начиная с 1974 года. И могу сказать, что его основная цель, как правило, просто привлечь к себе внимание и шокировать почтеннейшую публику. Я не считаю, что он выражает сегодня мнение российского руководства. Здравствуйте, Павел Русланович. Спасибо большое за очень интересный доклад. Меня, как историка политической мысли, интересуют концептуальные основы внешней политики Горбачева. И вы, как очевидец, как участник переговоров, может быть, ответите на такой вопрос. В какой степени, например, концепция геополитики уже тогда присутствовала в дипломатическом лексиконе? И второй момент, это для нас всегда была концепция Горбачева, это общий европейский дом. Но сейчас все время говорят о евразийском повороте России. В какой степени уже Горбачев мыслил внешнюю политику России как евразийскую политику, именно, а не просто общеевропейский дом? Спасибо. Слово геополитика практически не употреблялось тогда в нашем внешнеполитическом дискурсе. Мало оно употреблялось и на Западе. Тогда считалось, что это просто одна из ветвей политической мысли, внешнеполитической мысли начала, середины XX века. Большинство людей, разрабатывавших внешнеполитические концепции, на мой взгляд, не считали, что это актуально. А концептуальной основой внешней политики Горбачева было новое мышление. И сейчас, конечно, и новое мышление, и концепция общечеловеческих ценностей подвергается острой и, как правило, невежественной критике. Но я считаю, что это действительно было новое слово в внешнеполитической мысли. Сама эта концепция довольно полно изложена в речи Горбачева в ООН в 1988 году, которую госсекретарь Шульц охарактеризовал как действительный конец холодной войны. И я думаю, что он во многом прав. Она изложена также в книге Горбачева, еще раз повторю ее название, она называется «В меняющемся мире». Основные положения этой концепции, прежде всего, положение о том, что помимо национальных, классовых, корпоративных и иных интересов существуют общечеловеческие интересы, не просто общечеловеческие ценности, а общечеловеческие интересы, главным из которых является выживание человечества и, прежде всего, предотвращение ядерной войны. Это основная мысль, но из нее вытекает и много других тезисов, которые
я думаю, остаются актуальными, и после преодоления нынешней полосы международных отношений, я думаю, что их актуальность увеличится, усилится. И, кстати, некоторые признаки этого мы видим даже в нашей российской внешнеполитической мысли. И я думаю, что это не последнее слово, вот эти признаки поворота снова к внешнеполитическому мышлению Горбачева со временем будут более многочисленны. Что касается, да, вот я сказал о том, что геополитика не играла тогда большой концептуальной роли, что основой внешней политики Горбачева было новое мышление. У вас еще какой-то был там вопрос, по-моему. Евразии. Да, вот что касается Евразии. Ну, часто называют внешнюю политику Горбачева прозападной, но в действительности она была многовекторной. И такие важнейшие вещи, как вывод войск из Афганистана, нормализация наших отношений с КНР, визит Горбачева, который прошел, кстати, в очень сложной внутриполитической обстановке в Китае, когда там шли демонстрации студентов, и вся площадь Тяньаньмэнь, рядом с которой было расположено здание, в котором велись переговоры, была запружена студентами. Я ночью ходил на эту площадь, видел это. Я был в составе делегации нашей во время визита Горбачева. Видел это, и вот в этой сложнейшей обстановке удалось договориться с Китаем, с Дэн Сяопином об окончательной нормализации наших отношений. Вот уже одно это свидетельствует о том, что, конечно, Горбачев смотрел не только на Запад. Ну, в окружении Горбачева были разные мнения относительно, я бы так сказал, ну, удельного веса каждого из направлений. Вот в МИДе всегда много спорили о том, на что делать основной акцент в нашей внешней политике. На развитие, допустим, отношений с европейскими странами и с нарождавшимся Европейским Союзом, а, дескать, США потом подтянутся. Или в центр внимания ставить отношения с США. Или, вот была и такая концепция, прежде всего развивать отношения с двумя восточными гигантами, с Китаем и Индией, и создать своего рода треугольник. Потому что концепции были разные, но так или иначе, я думаю, все они основывались на новом мышлении. И вот что касается этого треугольника, то одним из сторонников такого треугольника СССР, Китай, Индия был Евгений Максимович Примаков. Но были и люди, которые ему очень серьезно возражали. Это был и Шеварднадзе, и Анатолий Сергеевич Черняев, помощник Горбачева по внешней политике. Так что это не всегда прорывалось наружу, но, конечно, были серьезные обсуждения, в том числе внутри команды Горбачева. Ну и мы знаем, что были и критики извне уже тогда. Вспомним съезды народных депутатов, когда были выступления с резкой критикой внешней политики Горбачева. Но это уже было проявлением гласности и свободы мнений. Хорошо, следующий вопрос. Павел Русланович, спасибо большое за ваше выступление, за лекцию. У меня вопрос как раз по новому мышлению, или мышлению, как говорилось ранее. И у меня такой, собственно говоря, непонимание есть насчет нового мышления. Вот в 1988 году выходит соответствующая книга Михаила Горбачева. Она достаточно идеалистична, но она, как мне кажется, не содержит вот ответа на вопрос, а зачем она нужна в плане какой-то цели, да? То есть нет, какое было целеполагание у руководства СССР при Михаиле Горбачеве, когда оно пошло на вот эту политику тотальной разрядки, завершения холодной войны. Ну, например, это объединение
Варшавского договора с НАТО, создание какого-то единого огромного пояса безопасности от Ванкувера до Владивостока? Или какова была цель долгосрочная у политики нового мышления? Если предположить, допустим, что Советский Союз не распался в 1991 году, какова была вот цель этой политики именно? Ну, знаете, цели объединения Варшавского договора и НАТО не было. Зато была цель в рамках общеевропейского процесса, в рамках создания общеевропейского дома, эти организации превращать постепенно в политические, не в военные, а усиливать их политический компонент и взаимодействовать в преодолении тех угроз, которые были видны уже тогда. Это экологическая угроза, угроза терроризма, это сотрудничество в сокращении вооружений до разумных пределов и так далее. Вот эта цель была, и она была вполне реалистичной. Вы правильно сказали, что некоторые из этих целей, вот эта цель тоже, не были реализованы, прежде всего из-за распада Советского Союза, который произошел по причинам внутреннего характера. Что касается идеализма, как вы говорите, так ведь новое мышление – это не какая-то, как раньше говорили, программа действий или мирное наступление. Это те принципы и те концепции, те тезисы, на основе которых уже решаются конкретные внешнеполитические вопросы. И очень многие из этих вопросов удалось решить в горбачевские годы. Поэтому тут обвинение в идеализме вряд ли я могу принять. Что касается вот каких-то долгосрочных целей, как вы говорите, создания пояса безопасности от Ванкувера до Владивостока, то эта цель, по-моему, очень хорошая, реалистичная, и несмотря на нынешнюю, я бы сказал, токсичную полосу в мировой политике, я думаю, что к ней вполне возможно еще вернуться. Надо сказать, что как ближайшая цель, как непосредственная задача, все-таки эта цель не ставилась. Речь шла о длительном процессе. Вообще, надо сказать, что когда Горбачева критикуют в идеализме, в поспешности, не учитывают, что конкретно происходило. Происходил конкретно переговорный процесс, очень трудный, чрезвычайно сложный, прерываемый постоянно, я как участник могу это сказать, прерываемый постоянно какими-то срывами, нервными срывами, шпионскими скандалами, высылками дипломатов, различными провокациями. Ну, вот я считаю, что в основном с той стороны. Ну, на Западе, естественно, с этим не все согласны. Но это был сложнейший процесс, который удалось удержать в рамках. Если сравнить предыдущие периоды разрядки, в частности, ну, я считаю, первой разрядкой был период некоторой нормализации отношений между Советским Союзом и Западом при Хрущеве. Затем, но он был сорван, и ни Кеннеди, ни Хрущеву, к сожалению, не удалось его удержать все-таки вот в рамках поступательного движения вперед. То же самое и процесс разрядки. И здесь мы должны взять на себя часть ответственности. Разрядка заглохла, не удалось ее конкретизировать, ну а затем последний удар по разрядке был сделан все-таки нашей стороной, когда Советский Союз ввел войска в Афганистан. Ну и в том числе, когда развертывались ракеты средней дальности. Здесь мы, к сожалению, сделали первый шаг в гонке вооружений и так далее. Ну вот, может быть, в какой-то мере надо быть идеалистом, чтобы, несмотря на неизбежные препятствия, не дать сорвать процесс улучшения отношений. И я считаю, что Горбачеву и Рейгану удалось это сделать, хотя это были во всех отношениях очень разные люди.
В целом я не могу назвать концепцию нового мышления идеалистичной, но в ней действительно был идеалистический компонент, гуманистический компонент. Я вообще считаю перестройку попыткой коммунистической революции. Первой в истории нашей страны гуманистической революции. Вот этот компонент был, конечно, в новом мышлении. В какой-то мере он опередил свое время, но и определил свое время тоже. Хорошо, большое спасибо. Ну да, можно коротко. Да, Я у нас уже выпустил. Павел Русланович, можно один вопрос. Как известно, в январе 1991 года Джордж Буш объявил о победе США в холодной войне. Опровергал ли когда-то Михаил Сергеевич Горбачев эту точку зрения о том, что в холодной войне был только один победитель? Всю жизнь опровергал, до конца своих дней опровергал это. Надо сказать, что Буш позволил себе это высказывание только один раз, в пылу, я бы сказал, политической борьбы внутри США, потому что тогда шла предвыборная кампания, и Бушу надо было показать свои внешнеполитические достижения. И я считаю, что это был большой срыв с его стороны, потому что он все равно выборы не выиграл, а вот этим своим хвастовством, что США и Запад победили в холодной войне, он, конечно, нанес такой психологический удар. Даже не столько по Горбачеву, Горбачев был уже не у власти, а вот психологический удар по перспективе дальнейшего развития отношений. Потому что у нас в России это восприняли очень остро. Очень остро. Наша элита, в частности, людям тогда было, в общем, не до этого, а наша элита это восприняла очень остро, и ругали тогда и Горбачева, и Буша за это заявление. Но в более широком плане можно сказать, что вот этот триумфализм, это триумфаторство, оно ударило в голову Западу и Соединенным Штатам Америки. И многие ошибки последующей внешней политики и в Югославии, и в Ираке, и интервенционизм США на протяжении 2 с лишним десятилетий, это вот результат этого триумфаторства. И сейчас в Америке широко признается, что ничего хорошего Америке это не принесло. Это были гигантские траты, это были, в общем-то, бессмысленные, ничего не давшие для американской безопасности авантюры. И во многом это результат вот этого триумфализма. И Горбачев, я вот с ним ездил десятки раз в Соединенные Штаты Америки, уже в послепрезидентское время, в Соединенные Штаты, в другие западные страны. Он не упускал случая критиковать, опровергать эту идею, что США победили в холодной войне. И очень-очень многие американцы, в том числе представители внешнеполитической элиты, с этим соглашались и говорили, что преодоление холодной войны, окончание холодной войны и гонки вооружений, ядерных вооружений прежде всего, было общей победой. Вот в этом заключалась концепция Горбачева, что это общая победа, что это победа, от которой выиграли все. Хорошо, значит, у нас пришло несколько вопросов онлайн, наши участники прислали. Я вот зачитаю 2 таких самых ярких. Вопрос от гостя Павла Акопяна. Значит, вопрос звучит так. Вы были лично знакомы с Михаилом Сергеевичем? Уточните, пожалуйста, с какого года? Какое самое главное качество как личности вы бы у него отметили? И второй вопрос. Значит, смотрели ли вы документальный фильм Виталия Манского «Горбачев. Рай» и какие после этого остались впечатления? Я знаком с Горбачевым с 1985 года и последний раз видел его незадолго до его смерти, так что, в общем, половина моей жизни прошла с ним. Я с ним работал и в президентское время, и в послепрезидентское время. Вот что сказать, какие у него основные черты. Во-первых, мне кажется, что Горбачев смог, вот если говорить словами Пастернака, услышать будущего зов. Далеко не все ему удалось реализовать, но он вот чувствовал основное направление развития человечества. Это все-таки гуманизация отношений между людьми,
и отношений между государствами, их демократизация. Он это почувствовал. И несмотря на нынешний откат от этого изнутри стран и в международных отношениях, я думаю, что движение в этом направлении возобновится. И в этом смысле можно сказать, что одним из его важнейших качеств была стратегическая интуиция. Ну, как человек, я бы не проработал с ним половину своей жизни, если бы я не считал, что это человек очень умный, очень привлекательный с чисто человеческой точки зрения. Это замечательная семья, это настоящая искренняя взаимная любовь всех членов этой семьи, прежде всего его и Раисы Максимовны, их детей, их дочери и внуков. Ну, вот все это, конечно, запомнилось. Вот. Уже больше года его нет, и все это очень в памяти. Что касается фильма Виталия Манского, то я считаю, что это фильм, который надо смотреть. Мне не все в нем показалось сбалансированным. Я порекомендовал бы еще один фильм. Это фильм выдающегося немецкого режиссера Вернера Херцога, тоже документальный фильм. Он называется «Митинг Горбачев. Знакомство с Горбачевым». Фильм, на мой взгляд, тоже замечательный.